милый, дорогой, дорогой, милый, уже любимый или еще не любимый, уже любимый в сердце хранимый, но в именовании еще не любимый, милый, а лишь дорогой, дорогой лишь, целый удивительный дорогой, дорогой, это очень много, много в этом именовании заключено, но все ли заключено? Или еще остается много-много неименованного еще, того, что хочет быть проговоренным, хочет быть именованным милым. Милый больше ли дорогого? Не знаю, не суть. Этот избыток между милым и дорогим. Это вычитание дорогого из милого что дает? Что останется в остатке? Любовь, нежность, розовость, обнаженность. Обнаженность смысла, розовость тела, нежность дыхания и придыхания, любовь. А что это? Это что-то невыговариваемое, недышащее и существующее между дорогим и милым. Да, пусть вот оно что, найдено место любимому, между дорогим и милым. Да, пусть долог ли путь от дорогого к милому, близок ли? Будет ли пройден, милый, дорогой?